этого вечера. Ты не поверишь, свидетелями был весь список. Я их свел буквально, кто вы знаете. Поехали дальше. Добрый вечер, страна. Екатерина всегда говорит доброе утро. А что утро? Я только проснулся и с детским азартом жду, какой сюрприз мне подготовила судьба на день грядущий. Нет, не подумайте, мы строим планы на день, и даже на неделю, а иногда на будущее. Но это как долгострой. Строим каждый день дом, а в результате торговый центр. Вчера в планах был поход на митинг. Даже немного поскандалили за выбора слогана. Но утром, открыв глаза в 9:30, я спокойно принял, что это очередной план действий на эмоциях. Мог бы встать и поднять Катюшу? Конечно. Но это же не интересно. Сходи на новый базар, а это отдельная история. Мы решили поехать на море. Как решили? Мне было сделано предложение, от которого трудно отказаться. Прогулка вдоль пляжа, в 3 свитерах под штормовой ветер, глинтвейн в озябших руках, который делала девушка в кафе, где я имел репутацию покупателя, которого лучше обслужить бесплатно или вообще доплатить. За пазухой сухари, а в одной руке пирожные, которое моя лапочка взяла, чтобы я не грустил. Было не грустно, так как нес его как флаг, но только в коробке. Было, если честно, безумно романтично. Особенно, когда Катюша боялась, что меня смоет в море. Я поинтересовался, беспокоится ли она за то, что меня унесет с деньгами на проезд. Но, получив ответ, что беспокоится за меня, мне стало тепло на душе. Потом мы кормили чаем. Я подбрасывал по одному сухарику вверх, где кружили над головой стая попрошаек. Любимая бросала горстью. Не всегда вверх, не всегда в сторону чая. Но она была счастлива. Потом Катюша сказала, а это воробьям. И с гордым видом высыпала остаток пакетика мне на кроссовки. Это любовь, подумал я. Что думала она? Не знаю и знать не хочу. Главное, что она была счастлива. Главное, что воробьи прилетели.